Значит, стук в двигателе. Будем сейчас определяться, что же здесь может стучать. Значит, я подъезжал к специалистам, консультировался с ними. Все говорили помпа, но это не помпа однозначно. Проблема у меня здесь есть в чем, что у меня кабанчик или же привод масляного насоса стоит на подшипниках. Я и это говорил. Вот, допустим, вот этот привод масляного насоса убитый. Вот как он, вот так вот подшипник стучит убитого. Ну, это я когда-то купил новый про запас. Вот такой новый. Ну, сейчас нужно выяснять просто, в чем же причина. Сейчас я заведу, чтобы вы все услышали. Просто идет дождик, так пришлось камеру прятать, как бы, вы поняли, под навес. Сейчас вот двигатель холодный абсолютно. Я сейчас включил аккумулятор, подсоса накачал и сейчас буду заводить. Вот сейчас слышно как. Двигатель не прогрет, но вот сейчас этот стук явно слышен. Может быть клапан, потому что когда прогревается, вроде бы проходит. Но может быть и кабанчик, я покажу, в чем проблема. Вот отсюда сильно хорошо слышно. Как бы спереди идет стук. И вроде бы сверху, непонятно. Так, света здесь маловато, но будем вот так подсвечивать. Сейчас я сниму камеру. Значит, в чем же еще здесь проблема? Вот сейчас я подсвечу и за крыльчатку, вот рукой там за крыльчатку вращаю. Смотрите, как блок болтается, шкив. Вот этот может тоже давать стук, да? Ну, начать с чего? Кабанчик, если бы подшипник, он бы не пропадал звук при нагретом двигателе. При нагретом двигателе могут пропадать только клапана. Прогревается, расширяется и зазоры уменьшаются. Сейчас я еще возьму, сниму ремень. Вот этот вот. Генератора. И помпы. Ну вот это похоже больше всего на этот стук. Ну, сейчас проверим. Так, ремень снят. Сейчас завожу снова. Слушаем внимательно.
стук есть, слышите? Но не шпил. Аж лязгающий звук. Значит, глушим. Все, нужно начинать все-таки, я думаю, с клапанов. Просто проверить зазоры. Приступлю к этому. Так, все-таки передумал. Что значит нужно взять и подергать за деталюшку? Слушайте внимательно. Так, вот так. Вот так, наверное. И свет же, чтобы вам дать, да? Вот слушайте, я беру шкив. Вот где оно, видите? Собака зарыта. Явный стук, явный. И вот этот стук, он почему прослушивается и впереди отчетливее. Вот оно где. Шпонка. Все-таки это было уже раз. Так не видно. Так видно. Так, ну что, будем снимать шкив. Однозначно. Значит, я все-таки приготовился. И кабанчик у меня запасной есть. И шпоночки на всякий случай прикупил. И храню их как бы на всякий случай. Вот сейчас я вам покажу эти шпонки. Это вот две новые. А это даже храню ту шпонку, которая была раздолбана. Только в чем причина, сейчас будем выяснять. То ли сам шкив раздолбан, то ли шпонка. Сейчас мы это выясним. Вот она раздолбанная, как была. Видите? Это, наверное, по шкиву все было. Вот новые шпоночки. Ну вот, сейчас будем разбираться с этим делом. Значит так, гайку открутить. Вот эту, да? Вот так подсвечивать буду. Дело в том, что нет электричества. То есть болгарка не работает. Ну хорошо, есть вот тесочки. И есть ключик, который вот у меня в таком виде. Но он не достает до лонжерона. Вот так вот, видите, до лонжерона не достает. Я что сделал? Я взял старый термостат. Вот снова выручают эти все бэушки плюшкинские. Срезал у него одну сторону, чтобы фильтр не побить и удар был на лонжерон. Вот так вставляю сюда. Но я уже открутил, просто показываю, как это можно сделать. И так как я сам, поддержать ключ некому, я взял вот такую картонку и вот так прификсировал ключ к радиатору, видите? И потом нажал стартер, и вот стартер ударяет вот так об лонжерон, и гайка откручивается. Все, гайку я отпустил, сейчас буду откручивать. Да, здесь, конечно, сразу видно, и как специалисты не определяли, вот слушайте, как эта шестерня, видно вам вот так, да? О, как, это я чуть-чуть только открутил, пару оборотов, и вот такой люфтяра. Ну, будем работать. Надеялся я все-таки, что это будет шпонка, просто купить новый шкив, и все на этом. Но оказалось, увы, не в этом дело. Вот новая шпонка, как она садится плотно на шкив по всей длине. То есть посадочное место на шкиву не разбито. Значит, получается шпонка на коленвале. Это уже усложняет чуть-чуть задачу. Нужно снимать защиту,
лезть в яму и мучиться со шпонкой. Значит так, выставил на 4-й цилиндр, снял ремень и начал снимать звездочку с коленвала. Не идет, мучился. Хорошо, у меня вот такой съемничек был. Вот как купил, так ни разу не пользовался. Потому что раз снимал эту шестереночку, она слетела легко, а это ну никак. Только пришлось вот штатный болт его длинный, съемники, и он сюда вот так вот упирался, не идет. Просто нашел вот так болтик любой на 12 или на 14. Поставил, и вот сейчас кручу потихоньку, и там вот вам видно, она уходит. Вернее, сходит уже с вала. Потому что без съемника, ну никак. Пробовал и